Доброго всім ранку. Програма рано гроші і Програма про тих людей, які в Україні мають власну справу, отримують і гроші, і задоволення від цієї справи. В студії Наталія Чуйкова, засновник агенції свят Наталії Чуйкової. Доброго ранку, здравствуйте. У вас івент-агентство. Все по, по суті, так? Яке було засновано там скільки років тому? Півтора года назад. А до цього ви працювали івент-менеджером в інших компаніях, здобули досвід і заснували власну агенцію. Чи взагалі не так все було? А на самом деле, не ділі так все було. По образованню я маркетолог, я бренд-менеджер, і в принципі весь мій опыт приходиться на Америку. Я там получила образование и начинала работать в корпоративной структуре в Америке. и В рамках а, моей работы, как бренд-менеджер, а, мы организовывали много масштабных и далеко не бюджетных, скажем так, мероприятий, а, которые были направлены на ребрендинг, на запуск нового продукта, на привлечение новой аудитории, а также удержание старой аудитории, той, которая на данный момент на тот момент, скажем так, была. Вот, и в Америке определенные финансы на, по на подобные активности выделяются. И вот одной из одним из функционалов, которыми я занималась, были мероприятия. То есть это был не частный сегмент, подытожить, а именно корпоративный. А, как агентство мы стартанули только в Украине в 2015 году. А, до этого я никогда не была, еще раз скажу, частью ивент-бизнеса как такового. А после завершения школы, если трохи в историю а, вы отримали а, був выбор, куда и научиться, да? да? Все верно. А, кто обрав за вас? Треба йти, ты и там Институт международных видосов, например, все. А, знаете на самом деле у меня всегда была своя точка зрения хорошо ли это плохо ли это для тинейджера но тем не менее я всегда представляла чем бы мне было интересно заниматься и возможно вопреки мнению родителей папа безусловно хотел чтобы я стала врачом или юристом это такая традиционная схема для США Девочка из хорошей семьи должна стать либо врачом, либо юристом. А, Но ну, поскольку я себя не видела ни в одном, ни во втором амплуа, в принципе, мне был интересен бизнес, мне интересны бизнес-процессы. И маркетинг — это нечто, это у меня двойное мейджор — маркетинг и бизнес-администрация. А вот, и, в принципе, таким образом я выбрала для себя направление. А, отже, ви тут навчалися Нет, да? в Америки. від відразу, да, так? Да. А, тобто родина дозволила собі все ж таки платне навчання в Америці, да? і вас відправили в Америку? Так, да, я да я отримала вище образування в Америці. Перше, вторе я отримала вже в Україні. Угу. А там ви навчалися і відразу десь працювали. Є така ну там класична схема, яку ми можемо бачити там в. в кіно завдяки фільмам, що нібито студенти ще і працюють. Да, это очень распространенная схема. Uh, я считаю, она единственно верная. С uh, 17 лет я уже работала в Глянце. Есть такой журнал uh, о моде и лайфстайле. Называется Ocean Drive Magazine. И я там начинала ассистентом в отделе моды. Да, мне было 17. Я прошла интернатуру, internship каждый раз. Когда ты заканчиваешь определенный курс в университете, ты должен пройти практику говоря по-русски. Вот, собственно, я туда попала на практику, мне понравилось, и у меня появилась возможность там остаться. Я считаю, это, это действительно был шанс, который я не упустила, и собственно, ивенты, надо сказать, пошли оттуда, потому что как журнал мы делали очень много мероприятий. А после завершения э, первой высшей освиты вы стали маркетологом, да? Да, совершенно а, верно. Складно было влаштуваться на работу в Америке, в ну, я разумею, так что это была какая-то компания, да? Да, я работала в крупных компаниях исключительно. А, было ли сложно? Скажу честно, нет, потому что с 17 лет я всегда работала. И работала не на частичной занятости, а на полной занятости. И, в принципе, просто работа вытекала, в друг... одна, одна компания перетекала в другую в рамках... Того, що викупала одна втору, і я переходила в одну компанію. Тим не мене, злостей у мене не наблюдалась. А під час там, навчання на останньому курсі, наприклад, ви вже розсилали кудись там резюме, які там, ну от так само, як і у нас, там якісь а, шляхи пошуку роботи. Чи а, власники бізнесу вони вже в певний інститут а, звертаються, а, спілкуються з викладачами і їм радять студентів, що. Цей там способны э, це вже працює в нього є там перспективи а в нього є там лідерскі якісь там э, данные і Ббритяго або її Ну начнем с того что я уже была трудоустроена на момент окончання университета вот А если... порассуждать, то в принципе очень много вариантов, но если мы говорим об образовании в сфере бизнеса, то нет, и мы не говорим про Ель и прочие университеты, которые там топ-3 или топ-5, в принципе, даже хорошие вузы все равно студентов никуда не трудоустраивают, это исключительно, знаете, в Америке есть такая основа, которую я тоже очень разделяю, это ты должен помочь себе сам. И, в принципе, ты, когда еще со школы, ты учишься э, искать работу, искать себе практику. Никто тебя не отправляет на практику. Ты точно так же пишешь резюме с первого курса для того, чтобы куда-то попасть. У нас в студии Наталья Чайкова, засновница агенции «Свят» Наталья Чайковой. Зараз до музыки, а потом снова до разговора в программе «Рано. Гроши. Поехали. Програма «Рано гроші RTI» в студії Наталія Чуйкова, засновник агенції свята Наталії Чуйкової. Тут в Україні агенція працює півтора роки. Да, з 2015 року а, ви в Америці працювали ну років? Скільки? Піс... Буде семи. близько семи вісім. Вісім років після завершення там а, університету. Починаючи з першого курсу університету. А що сталося, що ви не залишилися, не пішли далі, не заснували там Агенцію Свят. Чому відбулося повернення, адже ну, я думаю, багато хто скаже, що це ну, мені здається крок назад. Знаєте, я не зовсім з вами соглашусь, що це шаг назад, в першу чергу, тому що мені, як человеку амбіціозному, дуже интересно розвиваючийся ринки. Uh, мне всегда интереснее стартап, где можно, пусть и при условии гораздо больших усилий, на себя проявить. Uh, в Америке сфера event индустрии я буду, на никого этим однозначно не удивлю, она очень развита, можно назвать ее однозначно лидирующей. И если мы говорим абсолютно объективно, то открыть агентство в Америке это сложно, во-первых, потому что очень много крутых игроков на рынке. Это самое первое и самое основное. То есть агентство, которые... Основа которых была положена, скажем так, 1800 каком-то году. Такие тоже есть. Mm -hmm. Вот. А потом, скажем так, в любом случае в Америке я бы работала на кого-то, потому что основать агентство, сделать его успешным, это были бы. Ну, я при всем том, что я в себе действительно очень уверена, я не могу сказать, что мы бы там стали однозначными лидерами. А если бы мы бы и стали лидерами, на это бы пошло, скажем, лет так 20 плюс, однозначно, в любом случае. Во втором, а, во вторых, надо сказать, что когда я приехала в Украину, в Америке наблюдался уже очень сильный, очень жесткий кризис. Это второй фактор. А третий фактор – это то, что а, я, в принципе, я из Украины. Мне очень нравится эта страна, мне очень нравятся люди, которые здесь живут. Мне действительно очень хочется верить, и более того, я верю в то, что в Украине будет успешное, положительное и светлое будущее. И я считаю, что, как некоторые говорят, что наоборот, мол, э, так все плохо, надо уезжать. Я считаю, ну, если все уедут, тогда однозначно будет плохо. Вот. И я знаю много молодых специалистов, людей, которые получили образование за рубежом, которые работали за рубежом или не работали, не суть важно. Они вернулись в Украину, и тем не менее они здесь успешны. Мне кажется, ты изначально, как ты себя настраиваешь, что ты ожидаешь. А, поэтому я вернулась, я четко давала себе отчет, а, что происходит в стране, и я вернулась, я дальше продолжала работать в корпоративной структуре. Я не сразу, как вы понимаете, открыла агентство. Вот я не сожалею, не сожалею о своем решении, и я не считаю да, его шагом назад. А у вас, ну, як мінімум двічі в житті все розпочинали з нуля, там в Америці, а потім при, під час повернення сюди, так само. Отже, ніхто не знав про Наталію Чуйкову тут. Або Ні. хтось ну, знав, але ну так вже минуло там, багато а, років після завершення школи і під час, ну, після того, як ви а, поїхали. А, а тут мені здається, ну особливо, якщо це івент-агенція, тут повинні бути якісь зв'язки. Івент-менеджер, який працює в компанії на когось 3-4-5 років, в нього вже є зв'язки серед клієнтів. Він уходить з цієї агенції, засновує власну, уводячи з собою клієнтів. Вони про нього знають. Вони за інерцією звертаються до нього. Він каже: А ви знаєте, в мене вже є агенція Наталії Чуйкової. Ви представляєте? Давайте ж будемо співпрацювати. Як ви про себе тут заявили, коли ви закінчили взагалі з корпоративним бізнесом, все? Uh, ну, скажем, uh, в первую очередь, я считаю, это не совсем честно и правильно вести себя таким образом, как вы сказали, по отношению к компании. Да, оно, безусловно, имеет место быть, uh, но тем не менее. Uh, второе, uh, как заявили о себе на рынке, все-таки на тот момент, когда я открыла агентство в Украине, я уже жила, uh, надо посчитать, более пяти лет. И на протяжении этих пяти лет я работала, я предоставляла услуги а, как персональный шопер, как стилист. То есть у меня была уже определенная база клиентская, тех людей, которые впоследствии стали первыми клиентами агентства. А также нельзя исключать людей, которые были знакомыми, друзьями, людей, которые знают, а на тот момент, скажем, знали, чем я занималась в Америке, и тот масштаб, и та ответственность, которая ложилась на меня при организации мероприятий в Америке. То есть я скажу так, я начинала с чистого листа, более того, это интересно, и я считаю, это определенный адреналин, без которого мне было бы неинтересно. Вот. а второе, э, помимо того, э, все-таки с чистого листа, да не совсем, потому что определенная работа была совершена, были те люди, которые обратились первыми. То, что работа — это стилист, — это я уявляю, а то, что работа шопер. Мені здається, це ну або це якась нова а, спеціальність, і я про це а, не чув. А, я можу а, надавати якісь консалтингові послуги а, людині, як правильно ходити і. скупляться, как кажут у Personal shopper. Человек, который непосредственно, да, вначале что? Вначале идет а, формирование стиля, а затем, соответственно, этот стиль надо реализовать. Uh -huh. Вот путем того, что э, отшиваются для мужчин, это в основном индивидуальный пошив костюмов, а, для женщин это все-таки больше работа в магазинах с определенным ассортиментом предоставленным. Да. Ну, в принципе, это все можно в общем сказать, да, стилист. А ви були у якоїсь людині тут в Києві персональним шопером? Так, да, у ряда людей, їх імена не буду називати достатньо звісні люди в Україні. публічні. Вони а, потребують такої послуги, тобто, вони не можуть самі для себе а, обрати якісь речі, які би стильно виглядали, поєднувалися там. Ну, в, першу, в першу очередь треба сказати, що це время, А человек, который занимается бизнесом или очень реализован в своей профессии, у него нет на это время. Во вторых, все-таки надо сказать, что должен быть определенный вкус, и даже у талантливых успешных людей он не всегда есть. И нет времени его прививать, над ним работать. Намного проще обратиться к специалисту и получить качественную услугу. Угу. отже, вы надавала послугу як стилиста, як персонального шопера. Совершенно да? верно. И в пятнадцатом уроке вы решили все-таки заснувать и. Агенцію агенцію свят був якийсь поштовх, хтось попросив вас, а давайте не тільки там будеш займатися моїм стилем, але й організуєш для мене там весілля, наприклад. І перше організоване весілля всі були настільки задоволені, ну знову якась класична да, така схема, яку тут розповідають, і історія. І я зрозуміла, чому ні? Я можу організовувати свята? Не совсем верно, в данном случае были люди, которые действительно обращались рядом вопросах. Но скорее начало идет от того, что я была сама неоднократно на свадьбах, я была неоднократно на масштабных днях рождения, и я ни разу, честно сказать, не была на мероприятии, которое полностью удовлетворило меня как гостя или там я могу поставить себя на место именинника или невесты, а, поэтому я могу сказать, я, я поняла, будучи маркетологом, а, что ниша не занята и на мой взгляд она до сих пор а, находится в таком состоянии зарождения, абсолютно хаотично ведется бизнес в этой сфере, вот и проанализировав рынок, а, я поняла, что да, здесь можно, э, можно внедриться в этот бизнес, успешно его вести. И, поскольку я знала эту сферу деятельности, я понимала, что нам мне интересна, и абсолютно осознанно открыла свое агентство. В студии Наталья Чуйкова, засновница агенции «Свята» Наталья Чуйкова. Зараз до музыки повернемся, а потом снова до разговора. Всем доброго дня! Це програма «Рано. гроші Артій, студії Наталія Чуйкова, засновник агенції свята Наталії Чуйкової. Якщо я правильно все зрозумів, все розпочалося тут в Україні в 2015 році. До цього тут в Україні ви працювали стилістом і персональним шопером. Допомагали, ну прямо скажемо і, грубо кажучи, небідним людям виглядати стильно і презентабельно. А ви професійний маркетолог? Да. Ви працювали в Америці разом з навчанням більше семи років в крупних міжнародних компаніях і розробляли там стратегії. Да, там там були маркетологами. Да, бренд-менеджером. Бренд-менеджером. Що ви робили? Ну от ваші обов'язки обов'язки бренд-менеджера. Бренд-менеджер собственно відповідає за бренд. То есть от создания бренда, если ты в нем участвуешь, либо ты полностью поддерживаешь его имидж, работаешь с аудиторией целевой, внедряешь всевозможные маркетинговые схемы, которые будут привлекать нового клиента, которые будут удерживать уже существующего клиента. И, в принципе, ты должен развивать бренд или развивать определенную услугу. Зараз вы развиваете уже властный бренд. І розвивайте власну певну послугу. Все Це Агенція Свят Наталії Чуйкової. А був якийсь варіант ще я можу організувати Агенцію свят. Я можу організувати тут власний бренд одягу, наприклад, да? чому ні? Я можу відкрити власний ресторан, наприклад. І ви чомусь чому вибрали власне агенцію свят. Uh, в первую очередь надо сказать, что я абсолютно уверена в том, что ты должен делать то, в чем ты разбираешься. Соответственно, у меня нет образования uh, дизайнера. Я никогда не училась легкой промышленности. Я совершенно не понимаю, как происходит процесс от создания до, там, я не знаю, как работа с клиентом, я понимаю, как бренд-менеджер, безусловно. Но сам технологический процесс, собственно, от которого уже отталкивается маркетинг-отдел, я совершенно не понимаю, как устроен. Вот, это что касается, допустим, бренда одежды своего. А, что касается ресторана, там еще все более сложно, я считаю. Я считаю, что хороший ресторан – это тот ресторатор, которого проработал в ресторанном бизнесе энное количество лет, начиная с кухни и заканчивая уже административной деятельностью. Для того, чтобы основать агенцию «Свят», потребованы какие-то стартовые капиталы, какие у вас были, приблизно, какие вы его там вклали, например? В первую очередь, надо сказать, что, если сравнивать с другими сферами бизнеса, это бизнес, который не требует очень масштабной, масштабных инвестиций. А вот, а на что идут первые средства? Безусловно, это на, на то, чтобы запустить сайт, то есть его создать, начиная от веб-дизайна до да, продакшена всего. А потом, безусловно, это определенное количество сотрудников, Каждый решает сам для себя, сколько он будет, э, с каким количеством сотрудников он будет стартовать, э, офис и тому подобное, сопряженные с офисом растраты. Перше замовлення, яке ви виконали, що це було і як ну вирішували ви, а скільки ми на цьому заробимо? Ми агентство, ми тільки розпочинаємо, можливо, можна там дешевше, а можливо навпаки відразу взяти таку планку. От яка у вас була така стратегія? Наприклад, ізначально ми вийшли на ринок як агентство «Преміум сегмента. То есть мероприятия, которые ниже определенной ценовой политики, мы не рассматривали. Опять же, здесь рассуждая как маркетолог, ты должен занимать определенную нишу. Ты не можешь охватить сегмент ниже среднего, средний и премиум. Это однозначно. Ты должен с чем-то ассоциироваться, ты должен работать на свою ЦА. Вот. Если говорить о первом заказе, который мы реализовали как агенция свята Натальи Чайковой, это был день рождения, день рождения моей близкой подруги. Скажем так, у нас было три ивента в разработке, а это был просто первый по таймингу, по времени. Вот. И это было 30-летие в формате девишника. А, я могу сказать абсолютно откровенно, что агентский гонорар мы не брали, а, исключ... не потому, что мы были в себе не уверены, а только потому, что это был подарок моей близкой подруге. Вот. Что касается дальнейшего ценообразования извините, я вас перебила. Что касается дальнейшего ценообразования то в отличие от агентств в Украине которые берут 10% от стоимости мероприятия как свой гонорар. Мы изначально не рассматривали такой вариант работы, поскольку я считаю это нелояльно по отношению к клиенту. И мы работаем на фиксированной сумме, которую мы выдвигаем клиенту, исходя из задач, которые перед нами ставятся. Тобто всі, ну, більшість працює за 10% від бюджетів, да, взагалі, yeah. всього заходу, а ви працюєте від якогось гонорару, який ви просто говорите, а це буде коштувати умовно там 100 гривень. Да. І це захід на 5 людей чи на 50, це взагалі не впливає на цю суму в 100 гривень? Я бы сказала, и влияет в первую очередь не количество людей гостей, а сложность мероприятия. Потому что можно провести, организовать и провести свадьбу на 15 человек, и она будет настолько сложная, настолько в деталях продумана, а на ее на работу над ней пойдет столько времени и ресурсов и моих, и сотрудников, что гонорар за такую свадьбу будет выше, нежели сделать мероприятие там На 500 чоловік в форматі вічерінки зараз ну дуже спокійно такий час новий рік перед новим роком 31-го. Ви не виглядаєте от, як людина, в якій зараз дуже багато роботи. Якось так степенно, все так нормально. Тобто, ви не берете, ви не хапаєтесь за всі да, пропозиції. Ви взяли ваші преміум сегмента. 10, например, каких-то корпоративов, и все. Я вам скажу более. На сегодняшний день за полтора года работы агентства мы не организовали, не провели ни одного корпоратива. Угу. На сегодняшний день мы 100% покрываем частный сегмент. Я обосную, почему так получилось. Изначально и на сайте можно видеть, что мы организовываем всевозможные мероприятия за исключением детских праздников. И корпоративный сегмент, мне как человеку, который проработал очень много лет в корпоративных структурах над корпоративными мероприятиями, этот сегмент близок, понятен и интересен. Тем не менее, есть большая разница, которую уже увидела постфактумом после того, как начало работать агентство, что в Украине люди готовы гораздо больше ресурсов тратить на частный сегмент, то есть на организацию частных своих дней рождений, свадеб и тому подобных мероприятий, и выделяет совершенно, я бы сказала, Смешное, плохое слово, э, недостаточный э, ресурс, недостаточно финансовых ресурсов на организацию проведения корпоративных мероприятий. Вот, поэтому мы работаем, и мы с удовольствием общаемся с корпоративным сегментом. На сегодняшний день мы ничего не провели такого плана, потому что мы предоставляем услуги высокого качества. И сделать ивент недостаточно качественным, э, не того уровня, который мы, на который, который мы позиционируемся, как премиум-сегмент, мы не можем себе позволить. Мы работаем э, на имя. Несмотря на те, що очень много ми делаем закритого плану мероприятий. в студії була Наталія Чуйкова, засновник агенції свята Наталії Чуйкової. Дякую вам, що завітали до нас. Спасибо. Зараз ми до музики повернемось. Потім будуть новини о дванадцятій. Дочекайтеся на все добре.